это видео для тебя, если ты начинающий грибник или начинаешь засаливать грибочки на зиму. На дворе у нас сентябрь, и мы начинаем. Наш исходный материал — это 2 больших ведра, огромных, хороших таких груздей. Мы их аккуратненько промывали губочкой от песка и от всего лишнего. Далее мы их сварили в 3 этапа. Сначала мы варим до закипания, далее варим 15 минут и 30 минут. Для самого бульона нам понадобилась соль, лавровый лист и гвоздику. Начинаем закладывать в баночки, предварительно стерилизованные. Сначала кладем пару листочков смородины, порезанный чесночок, то есть в одну банку примерно по 1 зубчику чеснока, нарезанного слайсами, а также в каждую банку по хрену. Вот такие красивые грибочки у нас получились. Надеюсь, видео оказалось для вас полезным. Солили таким способом в первый раз. Будем пробовать, что получилось. Всем хорошего настроения, приятного аппетита. Всем пока!